Всем привет! Меня зовут Мария, и вы на канале Дочаковска Handmade. В этом видео я предлагаю вам связать со мной вот такой джемпер регланом сверху. Пряжа для такого джемпера подойдет такая, которая не очень хорошо держит резинку. Это, например, всякие смесовки с кашемиром, вискозой, шелком, картным мериносом и так далее. Я использовала для этого джемпера бобинный хлопок, такой вот тоненький. Здесь 15% кашемира, остальное хлопок. И для толщины нити здесь я брала 4 нитки хлопка и еще 2 нитки полумериноса. Хлопок 1000 метров в 100 граммах, а полумеринос, вот это все, что у меня осталось, 1400 метров в 100 граммах. Итоговый метраж, если считать по формуле, у меня вышел 184 метра на 100 грамм. Это очень условно, и лучше ориентироваться на плотность вязания, так как хлопок он тонкий и тяжелый, если сравнивать с чистой шерстяной пряжей. Поэтому для такой плотности, как у меня, может подойти и что-то потоньше, но, например, другого состава. Моя плотность в лицевой глади на спицах номер 3 это 22,5 петли и 30 рядов в квадрате 10 на 10 сантиметров. Спицы для основного полотна и для рукавов я использовала номер 3. Для резинки по низу и по горловине спицы номер 2,5 мм. Размеры. Мой обхват груди 88 сантиметров. Модель это немного оверсайз, потому что ширина джемпера вот тут вот полуобхват 53 сантиметра. Длина по переду вместе с резинками 49 сантиметров. Длина передней регланной линии у меня вышла 29 сантиметров. Рукав от подреза до самого низа 44 сантиметра. Длина тела от подреза 27 сантиметров. Росток 4 сантиметра, небольшой. И весит этот джемпер 483 грамма. Далее предлагаю посмотреть примерку джемпера на мне и начнем вязать. Итак, берем короткие спицы номер 3 и обычным набором набираем петли в количестве 128. Ниточку подлиннее берем. И набираем. Сто 128 и еще одна петля, чтобы соединить в круг. Так, смотрим внимательно, чтобы косичка смотрела внутрь и не была перекручена. Перекидываем одну петлю. И назад. Так, нитку подтягиваем. Есть. Набрали 128 петель, репетель. Так, и теперь будем расставлять маркеры
такой вот схеме. Везде, где у нас будут точки разворота, расставим маркеры, чтобы потом было удобнее вязать. Начало ряда у нас будет вот здесь. Вот. Это регланные линии. И вот так вот будет начало ряда. И тут будут укороченные ряды и по спинке, и в рукавах, и по переду. Для регланных линий я беру маркеры одного цвета, чтобы потом не запутаться, а для всех остальных точек разноцветные. Итак, значит, первая у нас точка разворота вот тут вот по спинке, это 2 петли спинки. Просто берем и вот так вот отмеряем 1, 2 и ставим маркер. Далее 3 и таким вот образом расставляем. Далее 5. И теперь у нас 16 петель просто спинки. Просто отсчитываем. И ставим маркер опять. Отсчитываем еще 5 по нашей схеме. 5, потом 3, потом 2. И до регланной линии. И теперь черные маркеры. Эти маркеры будут означать, что нужно будет делать в этом месте прибавку. Так, 2 петли регланной линии. И я еще захватываю... Нет. Вот. Отделяю пока что так, потом уже перемещу маркер. Теперь 6 петель рукава. Далее 5. Опять 6. Тут одна петля остается рукава и далее регланная линия. Отделяю ее черными маркерами. Так, теперь вперед. Здесь одна петля, маркер. Потом 2. Затем 3 и так будет 5 точек разворота по переду. Тут 4. И 5. И 18 петель переда просто переснимаем до следующей точки разворота.
маркер, отсчитали 18, далее 5, 4, 3, 2, 1. Так, и одна петля осталась. Теперь берем черный маркер, 2 петли регланной линии, здесь 1 петля рукава, далее 6 петель рукава, раз, так, 5 петель рукава и еще останется 6. И регланная линия, последняя вот эта. Так, еще 2. Есть. И начинаем вязать. Вот такое вот у нас получилось все с маркерами. Когда будем провязывать укороченные ряды, и в разворотах будем маркер забирать, и они постепенно у нас будут уменьшаться. Так, начинаем вязать от вот этой точки по спинке. В сторону спинки провязываем 2 петли. Они у нас будут лицевые по рисунку. И в первом же ряду делаем накид. Это будет у нас слева от регланной линии, поэтому мы делаем его в эту сторону, вот так, от себя. Так, заберу вот это, от себя накид. Провязываем 2 лицевые. Так. И снимаем вот этот маркер, делаем разворот. Мы оборачиваем петлю, таким образом разворачиваемся. Здесь у нас будет изнаночная петля, поэтому я закидываю нитку перед петлей. И разворачиваемся. Так, накид мы провязываем скрещенной изнаночной петлей. Так. И теперь петли регланной линии. Они у нас будут провязаны изнаночными. Значит, с этой стороны вяжем их лицевыми. Так, перекидываем маркер. И теперь пойдут у нас петли рукава. Рукав мы вяжем резинкой 2 на 2. И вот эти первые петли должны быть лицевыми с лицевой стороны. Значит, тут мы вяжем их изнаночными. 2 изнаночные и потом далее 2 лицевые.
Есть, довязали до точки разворота. Снимаем маркер. Здесь у нас должна быть лицевая петля по рисунку резинки 2 на 2, поэтому нитку я закидываю за петлей. И разворачиваемся. Берем петли рукава резинкой 2 на 2. Так, стоп. Я забыла сказать, что накид с одной стороны я буду делать от регланной линии слева, а второй у меня будет в рукаве, чтобы красиво шла дорожка из лицевых петель. Поэтому накид будет не здесь, а через 2 петли. То есть получается, по сути, регланная линия будет у нас 4 петли. Просто будут накиды провязываться в рукаве. С этой стороны, справа от регланной линии, я закидываю на себя. Накид делаю так. Регланная линия 2 петли. И опять накид. В каждом лицевом ряду делаем накиды от себя слева. По рисунку у нас здесь сейчас лицевые петли. А далее 2 изнаночные. То есть 3 лицевых провязали, теперь 2 изнаночные. Вот это у нас обвитая петля. Подхватываем ее на спицу, провязываем 2 вместе. Вместе изнаночной. И еще одна изнаночная. Пока что у нас будет основной узор это 8 лицевых, 2 изнаночных, 8 лицевых, 2 изнаночных. Потом уже будем делать жгуты. Так, теперь у нас лицевые. И второй разворот по спинке. Снимаем маркер и разворачиваемся. Накид провязываем изнаночной скрещенной. Так, теперь пошли петли рукава. Здесь мы провязываем накид, тоже изнаночной скрещенной. И далее по рисунку резинки 2 на 2.
подбитая петля. Ее нужно провязать лицевой. Закидываем ее на спицу и провязываем. 2 вместе. Еще одна лицевая. Изнаночная и лицевая. Дошли до маркера. Здесь мы разворачиваемся. Эта петля должна быть лицевой, поэтому я закидываю нитку за петлей, чтобы обернуть ее. Так, здесь у нас наш накид провязанный. И делаем еще один здесь. Получается, вот этот маркер надо переставить сюда. Я возьму, поставлю здесь другой, а тут сниму. Так, тут забираем. Так, 2 петли регланной линии изнаночные. По сути, у нас получается такая вот регланная линия. Со стороны рукава 2 лицевых, а со стороны тела 2 изнаночные. И в этих точках мы делаем прибавки в виде накидов. Так, накидываем маркер и делаем накид. Слева получается от себя. Далее вяжем тут по рисунку. Обернутую петлю закидываем на спицу, провязываем лицевой. Так, 4 лицевых, 5 и 6. И разворачиваемся. Тут опять будет лицевая петля, поэтому закидываем нитку за петлей, чтобы обернуть ее. Это если вы используете такой же способ в укороченных рядах, в разворотах. Довязываем спинку до регланной линии. Накид провязываем изнаночной скрещенной. Теперь пошли уже петли рукава.
2 петли рукава, и здесь следующий накид. Его провязываем тоже изнаночной скрещенной. Наш предыдущий разворот провязываем 2 вместе с обвитой петлей лицевой, далее 2 изнаночные, 2 лицевые, и изнаночные, 1, и разворачиваемся. Вот последний разворот в рукаве. Вяжем петли по рисунку. Так, дошли мы до места, где нужно делать накид. И здесь уже следующий накид будет провязываться изнаночной, чтобы получалась такая резинка 2 на 2 с прибавками. Делаем накид на себя, перекидываем маркер. Две петли лицевые, 2 изнаночные. И здесь делаем накид от себя. Так, тут уже мы провязали с этой стороны развороты. И идем, получается, до вот этого вот разворота. И таким вот образом дальше будем делать развороты с другой стороны спинки слева. Здесь у нас основной получается узор 8 лицевых и 2 изнаночные. Так, 4, 5, 6, 7, 8 лицевых и 2 изнаночные. Далее опять 8 лицевых. Две изнаночные. Восемь лицевых. Так. Вот эти маркеры мы оставляем. Просто переснимем их, потому что
пока что они нам нужны еще. Так, 2 лицевые. Седьмая. И 8. Опять 2 изнаночные. Перекидываем маркер. Это 3 наши точки разворота по спинке с этой стороны. 3 изнаночные и 2 лицевые. Итак, дошли до регланной линии. Перекидываем маркер. Делаем накид на себя. Провязываем 2 изнаночные. Так, переставим этот маркер. 2 лицевые петли рукава. И теперь накид. Получается от себя. И далее вяжем по рисунку резинки 2 на 2. Здесь, значит, у нас уже идут изнаночные. 2. 2 лицевые. Получается 6 петель рукава и разворачиваемся. Снимаем маркер. Это будет изнаночная петля, поэтому нитку перед петлей. И разворачиваемся. Теперь вяжем до разворота по спинке. Накид провязываем изнаночной скрещенной. Так, перекидываем маркер. Регланная линия. Я маркер не туда поставила. Ладно, так, возьмем. Здесь провязываем лицевой, то есть изнаночной скрещенной, потому что она будет лицевая с той стороны, с лицевой. Так, и первая точка разворота по спинке слева. Снимаем маркер. И разворачиваемся. Тут у нас уже провязана лицевая. Вяжем опять в сторону рукава. И делаем накид на себя.
Здесь накид вот сюда. Так, провязываем 2 вместе с обвитой петлей изнаночной. Это у нас резинка 2 на 2 в рукаве. Теперь 2 лицевые. Одна изнаночная и снимаем маркер и разворачиваемся. Накид провязываем изнаночной скрещенной. Так, здесь тоже изнаночная скрещенная. Обвитая петля, провязываем лицевой. Так, второй разворот. Накид. Еще один накид. Поднимаем обвитую петлю на спицу и провязываем 2 вместе изнаночной. Теперь 2 лицевые. Две изнаночные. И 1 лицевая. И разворачиваемся. Вот маркер последний в рукаве.
Этот накид мы уже провязываем лицевой скрещенной, чтобы у нас по рисунку была резинка 2 на 2. Здесь 2 изнаночные, здесь 2, здесь будет лицевая. А здесь провязываем изнаночные скрещенные, потому что у нас здесь еще нет 8 петель. Так, стоп, опять у меня маркер. Зачем маркер потеряла? Есть. И вяжем до последнего разворота по спинке. Снимаем маркер и разворачиваемся. Так, делаем накид на себя. Петли рукава. Накид от себя. Так, еще 2 петли рукава остались. Взяли мы петли рукава, но здесь должен быть накид, поэтому возвращаемся. Делаем накид на себя, провязываем 2 лицевые. И 2 изнаночные. Наши регланные линии. Перекидываем маркер и делаем накид от себя. Так, здесь у нас по рисунку 8 лицевых должно быть. И вяжем одну лицевую. Здесь будет сразу разворот. Так, снимаем маркер и разворачиваемся. Накид провязываем лицевой скрещенной, потому что здесь будет 2 лицевые, дорожка из двух изнаночных, если смотреть по лицу, а по изнанке будет дорожка из 2 лицевых. Так. Перекидываем маркер
в этом месте тоже делаем накид. Делали накид и провязываем его изнаночной скрещенной. Теперь мы вяжем петли рукава до конца, потом все петли спинки и аж до следующего рукава. Накид провязываем, это у нас петли рукава, мы провязываем здесь скрещенной лицевой. Так, перекидываем маркер. Здесь накид провязываем скрещенной изнаночной. Это у нас петли спинки идут уже. Так, накид по спинке провязываем изнаночной скрещенной. А накид по рукаву лицевой скрещенной. Одну ниточку тут не подхватила. Ну ничего, потом мы спрячем это, когда будем обрабатывать горловину. Так, последние 2 петли рукава. Две петли регланной линии. Стоп, нет, они должны быть у нас лицевыми с изнанки и изнаночными с лица. 2 лицевые. Так. И захватываем одну петлю переда.
тоже с этой стороны изнаночная получается, а с той будет лицевая. Так, подхватили, снимаем маркер и разворачиваемся. Так. Одна петля переда. Далее делаем накид на себя. Снимаем маркер. Две изнаночные, 2 лицевые, рукава. Одеваем назад маркер. Так, и теперь накид от себя. И далее вяжем опять все петли рукава, спинки и второго рукава. Делаем накид. Так, опять маркер не туда. Накид. Снимаем маркер. Две петли рукава и 2 петли изнаночной регланной линии. Маркер. Накид от себя. Петли спинки вяжем по рисунку. Так, дошли до переда. Делаем накид. Провязываем тут 1 изнаночная. И далее лицевые. Дошли до точки разворота. Снимаем маркер и разворачиваемся. Накид провязываем лицевой скрещенной.
Со стороны рукава провязываем накид изнаночной скрещенной. Так, здесь накид провязываем изнаночной скрещенной. Смотрим, сколько у нас тут еще. Это еще изнаночная должна быть. Поэтому провязываем скрещенной изнаночной. Накид провязываем изнаночной скрещенной. Здесь у нас уже 7. Еще одну изнаночную по этой стороне, и нужно будет дорожку из лицевых. Это с этой стороны, а с такой вот это лицо. 8 лицевых и 2 изнаночных. Так, по рукаву здесь идет лицевая скрещенная. А с этой стороны, вот переда, здесь будет изнаночная скрещенная. Здесь провязываем лицевой скрещенной. Это получается петли переда. И здесь у нас сразу после с накидов мы вывязываем по 2 изнаночные по бокам. Поэтому с этой стороны будет лицевая. А далее 8 изнаночных. Так, 3 изнаночные провязали, и у нас здесь маркер, значит разворачиваемся.
Делаем накид. И еще один накид. Вяжем все петли до следующей точки разворота. Так, вяжем уже петли переда. У нас тут 6 лицевых. И снимаем маркер и разворачиваемся. Так, здесь у нас по рисунку изнаночные, 2 лицевые и дальше должна быть изнаночная, поэтому провязываем изнаночную скрещенную. А здесь провязываем накид лицевой скрещенный. То есть всегда смотрим по рисунку. Если у нас здесь есть по 2 изнаночных, то для резинки 2 на 2 нам здесь не хватает лицевых. И когда уже будет 2 лицевые здесь, уже будем добавлять изнаночные. И так равномерно получится у нас прибавки. Так, это будет лицевая скрещенная. Вяжем все петли до следующей точки разворота. Здесь вяжем изнаночную скрещенную. То есть вот у нас 2 изнаночные и вот одна. Нам еще одной изнаночной не хватает, а дальше уже тут будем делать лицевые. Вяжем изнаночную скрещенную. Далее, когда уже будем вязать по кругу, будет намного легче,
понять, какие делать, провязывать петли. Так, считаем, сколько у нас тут изнаночных. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. И еще одну провяжем изнаночную. Это будет 8-я, а далее уже нужно будет менять. Так. Так, здесь то же самое у нас получается 8 изнаночных. И уже следующий накид будем провязывать лицевым. Так. Изнаночная, скрещенная. А здесь провязываем тоже изнаночный, скрещенный. Кстати, у меня маркер ушел. Не слушается он меня. Провязываем изнаночную скрещенную в рукаве. А по переду провязываем лицевую скрещенную. Так, дошли до следующей точки разворота. Снимаем маркер и разворачиваемся. Получается, у нас еще осталось по 2 точки разворота. С одной стороны, с другой 2. И уже можно будет после этого вязать по кругу. Делаем накид. И еще один.
Так, здесь у нас уже есть 8. Этот уже накид будем провязывать изнаночной петлей. Так, 8 лицевых, 2 изнаночных. Снимаем маркер и разворачиваемся. Здесь провязываем накид изнаночной скрещенной. А в рукаве лицевой скрещенной. Здесь по рисунку накид провязываем лицевой скрещенной. Так, а этот накид у нас тут есть уже 8 изнаночных, этот надо уже лицевой вязать. Вяжем лицевой скрещенной. И аналогично, тут уже есть 8 петель у нас по рисунку, значит это
будет лицевая, скрещенная. Здесь свяжем изнаночную скрещенную. Получается вот 4 изнаночные подряд. Здесь накид провязываем лицевой скрещенной. И здесь уже у нас есть 2 лицевые, с этой стороны изнаночная, значит этот накид вяжем изнаночной скрещенной. Так, по рисунку смотрим, у нас 7 изнаночных, 8 и далее 2 лицевых, потому что это у нас изнаночная сторона. Две лицевых и разворачиваемся. Теперь по лицевой стороне будем делать накиды. И осталось у нас еще 2 точки разворота.
Так, оббитая петля. Провязываем лицевой. Доходим до предпоследней точки разворота. У нас тут 5 лицевых. Снимаем маркер и разворачиваемся. Накид изнаночная скрещенная. Здесь тоже изнаночная скрещенная. Здесь провязываем лицевую скрещенную. И здесь тоже лицевую скрещенную. Лицевая скрещенная. И здесь тоже лицевая скрещенная. Лицевая тут скрещенная. По рисунку резинки 2 на 2. А здесь изнаночная скрещенная. Так, сколько у нас тут? Все тут правильно. 8 изнаночных, 2 лицевых. Далее опять изнаночные.
И последняя точка разворота. Разворачиваемся. И далее уже будем вязать по кругу. Теперь можно переодеть на спицы побольше. Я довязываю ряд до конца, вот, до вот этой точки, и переодену на спицы побольше и объясню, как дальше вязать. Итак, я пересняла на спицы побольше. Это у меня 3 миллиметра, леска 60 сантиметров. Вот что получается. Спинка и вперед, и рукава. Так, значит, следующий ряд вяжем без накидов и по спинке делаем первые переплетения для жгутов. Для чего накиды мы здесь не делаем новые? Потому что у нас из-за укороченных рядов здесь не одинаковое количество. Здесь вот не хватает одного накида, и тут в этой регланной линии тоже. Поэтому этот ряд просто вяжем без накидов, а уже со следующего в каждом втором, в каждом первом получается. Но это уже будет второй после этого. То есть в каждом втором нужно будет вязать накиды и далее провязывать их скрещенными. Скрещенными по рисунку. То есть нужно всегда будет ориентироваться на рисунок в рукаве, это резинка 2 на 2, и рисунок основной в теле, это вот, я уже показывала, это такие дорожки лицевые, 8 петель, и дорожки, где у нас жгуты. Получается 12 рядов вяжем, переплетение, 12 рядов вяжем и переплетение, то есть в каждом 13 ряду. Но сейчас мы будем, получается, провязывать в 11 ряду от начала, чтобы потом вязать уже вместе с передом одновременно, переплетать все жгуты. Итак, вяжем этот ряд без накидов. Для того, чтобы сделать переплетение, я беру дополнительную спицу. Есть, конечно, специальные спицы для того, чтобы вязать косы, такие закрученные. Но у меня нету, поэтому я беру обычную чулочную спицу и переснимаю первые 4 петли. Вяжу далее 4 этих. И теперь петли с дополнительной спицы. Можно перекинуть их на спицу назад, или можно сразу завязать с этой, кому как удобно.
есть первое переплетение. Далее вяжем по рисунку 2 изнаночные и 8 лицевых. Теперь опять 2 изнаночные и опять делаем жгут. Провязываем следующие 4. И спицы, и с дополнительной спицы 4. Так, есть. Я думаю, тут уже понятно, как вязать эти переплетения. Далее вяжем просто 12 рядов лицевыми петельками и опять переплетаем. Так, и теперь еще раз. Так, по спинке провязали, по переду у нас еще как бы не с чего, поэтому будем уже одновременно следующее переплетение делать по переду и по спинке. Помним, что в этом ряду пропускаем накиды. И вяжем ряд до конца. Вот до вот этого маркера. Вязали ряд до конца, подхватили тут. У нас были накиды, которые нужно было провязать. Вот. И в этом ряду уже делаем накиды. И далее в каждом втором будем их делать. Далее будет попроще, потому что все время вязать по кругу. Но запоминайте схему вот здесь. Когда будут прибавки здесь, то нужно будет помнить, что 8 лицевых и 2 изнаночные между ними. И в каждом 13 ряду делаем переплетение жгутов. Здесь тоже будет через один, также от центрального жгута ориентируемся по переду. Когда придет время по спинке делать жгут, делаем и по переду одновременно в одном ряду. И в резинке в рукавах тоже смотрим внимательно, ориентируемся на дорожки вот эти вот. 2 изнаночные, 2 лицевые, 2 изнаночные. И вот это вот как бы это краешек рукава. Вот тут всегда лицевые. А вот сбоку от этой дорожки меняются петли. Или лицевые, или изнаночные.
Вот. Далее вяжем самостоятельно. Провяжем, не знаю, может быть, сантиметров 15-18. И посмотрим, что будем делать дальше. Так, еще хотела показать, как я включаю жгуты в узор. Тут у меня уже 14 сантиметров по передней регланной линии. Смотрите, вот здесь уже есть 8. Дорожка из 8 лицевых петель, и тут немножко рядов провязано, поэтому уже можно делать, перекручивать и делать жгут. Ну и здесь, соответственно, тоже спереди. Итак, довязали нужное расстояние до места, где будем разделять на тело и рукава. Вот это спинка и вперед. Получается, по переду у меня всего 7 переплетений, нет, 6 переплетений жгутов, а по спинке 7. То есть на один вот этот вот участок больше. Я провязала, если считать ряды по задней регланной линии, 96 рядов здесь. У меня это 31 сантиметр. 31 сантиметр по спинке регланная линия. И теперь нужно будет разделить, отделить рукава и вязать дальше просто тело. Для этого нужно взять или тросик, или леску, если у вас есть, ну или обычную ниточку бросовую, желательно без ворса. У меня это полухлопок. И еще нужен крючок и иголка. Итак, значит, вот в этом ряду у меня как раз так сошлись петли по рисунку, что здесь у меня вот одна изнаночная, а здесь получается 2 изнаночные перед вот этой вот дорожкой из 2 лицевых петель. Поэтому далее, когда уже будет отдельно рукав вязаться, здесь просто я добавлю еще одну изнаночную, чтобы был рисунок резинки 2 на 2. И там по подрезу уже тоже будем добирать. И здесь тоже нужно будет продумать, чтобы рисунок более-менее совпал в подрезе. Поэтому будем считать сейчас, сколько нужно будет добрать петель подреза, чтобы было логично смотрелось наш узор. Итак, что мы делаем? Получается 96 рядов по спинке регланной линии, и следующий ряд уже мы вяжем без прибавок. Просто сначала спинку, потом снимаем петли рукава, потом вяжем петли переда и снимаем петли рукава. Маркер уже тут можно будет снять. Итак, просто вяжем сейчас вот это все до рукава. Вязали петли по спинке, и теперь нужно делать подрез. Сначала переснимем петли рукава, или на леску, или на тросик, или что у вас есть. У меня это иголка с ниткой. Просто переснимаем все петли. И далее будем делать подрез. Пересняли петли рукава. И теперь с помощью крючка и бросовой нитки делаем цепочку из... Я решила, что подрез у меня будет небольшой, 5 петель. Так как джемпер получается объемный, подрез не нужен сильно большой. Итак, делаем цепочку из 5 петелек. Так. Один, два, три,
4 и 5. Нитку обрезаем. И пятую петельку мы вот так вот вытягиваем. И одеваем вот это, что у нас получилось, на спицу. Не на вот эту, а на следующую, на вторую, получается, которую мы держим в левой руке. Одеваем вот эти вот перемычки на спицу. Надо забрать, а то фокус теряется. Четыре и последняя, пятая. Есть. Такой вот небольшой подрезик у нас будет. Надели на левую спицу и теперь будем здесь провязывать. Вяжем лицевыми. Просто 5 лицевых петель. И далее вяжем петли переда. Вяжем пока по рисунку, а уже в следующем ряду будем подстраивать под узор петли. Так, довязали петли по переду и повторяем наши предыдущие действия. Переснимаем петли рукава и делаем подрез из 5 петель. Сделали второй подрез и можно замыкать вязание в круг. Теперь тело мы вяжем отдельно. На первую петлю отмечаем маркером начало ряда. Зацепим тут, чтобы потом было легко считать ряды. И вяжем по рисунку, так как мы вязали вперед и спинку. То есть 8 лицевых петель, 2 изнаночные и 8 лицевых. Здесь в районе подреза у нас будет 10 лицевых. Такая серединка будет. И по бокам от нее будут вот эти вот жгуты по рисунку. Давайте один ряд провяжем и расставим правильно петли. Так, значит, здесь вяжем у нас 3 изнаночных, значит, вот эту мы вяжем лицевой. Это уже далее будет у нас лицевая петля. Далее 2 изнаночные и 8 лицевых. Вяжем так до следующего подреза по рисунку. Связываем до второго подреза. Так, и смотрим. 8 лицевых, далее 2 изнаночные. И здесь, где подрез, у нас будет 10 лицевых. Вот эти вот ниточки лучше завязать.
2 изнаночные и 10 лицевых. Шесть, 7, 8, 9, 10. Вот здесь, где подрез, у нас будет дорожка из 10 лицевых петель. Все остальное будет у нас по схеме. Так, и 2 изнаночные. И аналогично будет у нас здесь, во втором подрезе. Далее все просто. Вяжем по прямой до нужного нам расстояния. И помним, да, что по схеме у нас здесь переплетение в жгутах в каждом 13-м ряду. Итак, довязала я до места, где уже можно начинать резинку. От подреза я провязала от подреза 66 рядов. У меня здесь это 22 сантиметра от подреза. Значит, и один ряд вяжем по рисунку основному и одновременно убавим 4 петли. Это нужно для того, чтобы красиво вот здесь вот сбоку была у нас резинка 2 на 2. Я беру маркеры и вот это вот центральный жгутик отмечаю вот здесь вот маркерами, где буду делать убавление. Так. Вот можно между петельками так вот на спицу одеть один маркер и еще. Конечно, можно оставить и так, потому что и так количество петель у нас делится на 4. Но я хочу сделать, чтобы было красиво по бокам, поэтому буду делать убавочки здесь и с другой стороны тоже по центральной косичке или жгуту поставлю маркеры. Один и второй. Так, отметили эти места и вяжем сначала один ряд основного узора, а уже в следующем будем вязать резинку 2 на 2. Так, довязываем до этих маркеров, покажу просто. Я буду прятать изнаночную петлю, вот эту вот, в лицевую, как бы, и такая вот будет убавка. Вот изнаночная, вот лицевая, просто в 2 вместе. И все. И получится здесь будет одна изнаночная, если в других местах, например, по 2. Так, вяжем следующие убавки. Снимем маркер. А здесь разворачиваю петлю в эту сторону и опять 2 вместе. Вот так. И с другой стороны так аналогично. Это получается центральный жгутик вот этот вот по переду и такой же по спинке. И в следующем ряду уже будем вязать резинку 2 на 2.
Довязали ряд с убавками. Вот их тут практически не видно. И в этом ряду будем вязать резинку уже 2 на 2. Для этого нужно поменять спицы. Если до этого мы вязали на спицах номер 3, то сейчас для резинки нужно взять спицы 2,5. Здесь я поставила маркер начала ряда, тот, который вот здесь мы еще ставили, чтобы было удобнее отсчитывать ряды резинки. И начинаем вязать. Получается, что вот эти 10 петель, которые у нас по бокам, здесь будет 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 лицевые, 2 изнаночные и 2 лицевые. А далее вот тут уже будет немножко смещаться, но главное, что у нас будут по бокам одинаково идти рисунок резинки. Итак, вяжем 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 лицевые. Тут все просто. Тут 2 лицевые, 2 изнаночные, все по рисунку резинки 2 на 2. Кое-где будет смещаться узор, но в целом он будет у нас симметричным. Вот 2 лицевые, и здесь у нас уже получается будет 2 изнаночные. Где-то будет совпадать с рисунком основным, а где-то будет смещаться. Вот, вяжем так резинку на высоту где-то приблизительно 5 сантиметров. Итак, резинка почти готова. Провязали 4,5 сантиметра. У меня здесь 15 рядов резинки 2 на 2. И далее мы будем переставлять петли, чтобы вязать далее полую резинку. Этот ряд не вяжем, а просто переставляем, чтобы было удобно. Берем лицевую петлю, снимаем, далее изнаночную. И следующие 2 меняем местами. Вот так вот. Заводим спицу со стороны лицевой петли и перекручиваем. И далее опять снимаем лицевую, изнаночную, и эти 2 перекручиваем. И так вот двигаемся до конца, пока все петли мы не переставим, чтобы было у нас лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Давайте еще раз. Вот, заводим с этой стороны, где лицевая, спицу, и вот так вот перекручиваем. Далее 2 лицевая, изнаночная просто снимаем. Следующие опять меняем местами. Переставили все петли и вяжем 2 ряда полой резинки. Значит, в первом ряду вяжем все лицевые, изнаночные снимаем, а во втором наоборот. Смотрите тут внимательно, где мы переставляли, чтобы не были перекрещенные петли. Вот изнаночную снимаем, лицевую провязываем, изнаночную снимаем, нить перед петлей получается остается, лицевую провязываем. И так весь первый ряд до конца. Довязали первый ряд полой резинки, второй ряд лицевые снимаем, изнаночные провязываем, лицевые снимаем, нить получается за петлей, изнаночные провязываем.
Еще раз лицевую снимаем, изнаночную провязываем. И так до конца ряда. Итак, второй ряд полой резинки готов. Берем иголку и обрезаем нитку. Нитку берем чуть больше 3 длин вашего вязания. То есть вот так вот примерно отмеряем 1 круг, 2 и 3. И еще небольшой хвостик оставляем, чтобы в иголке оставалась нитка. Так, вставляем нитку в иголку и будем зашивать наш край. Первая петля у нас лицевая, с нее и начнем. Вставляем иголку, получается, на себя. Вот так. И можно снять ее со спицы, эту петлю. Так, одна петля есть. Теперь возвращаемся к вот этой изнаночной, которая на другой спице, на правой. И нужно, получается, так же самое на себя. Вот если посмотреть вот так. Так вот вставляем иголку в эту изнаночную, снимаем со спицы и сшиваем ее со следующей изнаночной, вот этой. Вставляем иголку вот так вот, как у нас петля лежит. Если у вас лежит как-то по-другому, значит, смотрите, чтобы петли были друг к дружке вот так вот передними стеночками, если смотреть с этой стороны. То есть они должны быть симметричные, вот так вот складываться. Так, и прошиваем. Есть. Теперь возвращаемся к первой изнаночной, которая была самая первая у нас прошита. Находим ее, поднимаем вот нитку, чтобы найти. И вот она, маленькая такая стала. Мы ее находим, поддеваем и прошиваем со следующей, вот с этой. Но ее нужно развернуть, чтобы они были друг другу симметричны. Вот так. Так, ниточку надо подтянуть. И теперь опять изнаночные. Изнаночную находить легко, нужно просто подтягивать нитку. Нитку, которую мы шьем, вот эта вот основная. Мы ее вот так вот находим и вытягиваем эту петлю, которая нам нужна. И прошиваем ее со следующей изнаночной. Теперь опять лицевые. Если потеряли, подтягиваем нитку. И вот она вылазит. И сшиваем ее со следующей лицевой. И также ее нужно развернуть.
подтягиваем. Так, опять изнаночные. Находим изнаночную. Вот эти вот ниточки. На них ориентируемся, и чтобы найти нашу петлю. Сшиваем. Ну и так до конца ряда. В конце еще покажу, как соединяю здесь. Осталось буквально 2 петли зашить. Сначала 2 изнаночные. И 2 лицевые останется. Так, все, спицы сняли. И далее двигаемся так же само, как мы зашивали. Вот это 2 лицевые. Теперь ищем 2 изнаночные, чтобы зашить этот стык. Вот она, изнаночная петля. Таким же образом ее поднимаем и ищем ей пару. Вот. Здесь зашиваем. И опять 2 лицевые. Вот такая вот лицевая. Торчит в сторону немножко. И соседнюю с ней. Вот. Все. Подтягиваем ниточку, и потом можно спрятать эту нитку. Такой вот край получается. И можно будет приступать уже к рукавам. Приступаем к рукавам. Для этого берем короткие спицы номер 3 и будем набирать наш рукав. У нас здесь 5 петель подреза, это будет 6 петель рукава. И ищем, получается, раз, два, три, третью петлю подреза, это будет наша серединка. Раз, два, три, вот. И за одну из дужек поддеваем петлю. И вот так вот на спицы одеваем. Вот еще одна получается. Тут у нас будет дырочка, и нужно будет ее закрыть. И далее петли рукава все. Так вот переснимаем. Так, еще 3 петли подреза осталось, и все. Вот 3 петли на одной спице и 3 петли на другой. Так, теперь можно эти нитки забрать.
Провязаем узелки. Эту нитку вытягиваем, а здесь нужно распустить. Все. И теперь нужно брать нитку и вязать рукав. Берем нитку. Так, и здесь нужно, чтобы было все по рисунку, резинки 2 на 2. Поэтому смотрим. Здесь у нас 2 лицевые, это будет 2 изнаночные, центральные будет 2 лицевые. И здесь опять 2 изнаночные, а здесь мы добавим накид, и будет еще 1 изнаночная, чтобы было все по рисунку. Вяжем первый ряд и будем закрывать дырочки. Первая петля лицевая. И далее 2 изнаночные. Так. Эту мы сейчас, следующую изнаночную мы зацепим с какой-нибудь еще петлей, вот тут вот подденем, чтобы закрыть дырочку. И провяжем скрещенной изнаночной. Вот так. И далее 2 лицевые, и тут уже по рисунку рукава. Вяжем все петли. До следующего вот этого вот места. Так, довязываем до места, где нужно сделать 1 накид, чтобы вот изнаночная. И как мы делали в регланных линиях, накид. Потом провяжем его изнаночной, скрещенной. Так, 2 лицевые. И здесь опять нужно будет подцепить еще ниточку, чтобы закрыть дырку. Возьмем, можно даже 2 взять. Вот так вот. И вместе с этой получится 3 вместе у нас. Здесь очень какое-то большое расстояние, поэтому провяжем сразу 3 вместе петли изнаночной, скрещенной. Так. Это не легко. Нужно найти. Так вот. Есть. Изнаночная, скрещенная. Вот здесь, чтобы закрыть дырки. Все, 2 изнаночные и 2 лицевые. Получается, вторая лицевая, это будет всегда начало ряда. Здесь лучше всего поставить маркер, чтобы потом отмерять для убавок ряды. Так, есть вот эта первая петля. Поставим тут маркер. Ставили маркер. И теперь вяжем просто по кругу рукав и делаем убавки в каждом 10-м ряду. Я уже провязала 1 рукав. Вот.
Получается, от подреза рукав у меня 45 сантиметров. И вот это вот я отмеряла убавки. В каждом 10-м ряду симметричные убавки. Тут не особо важную роль играет, как именно. Главное, чтобы они были симметричные и чтобы вписывались в узор. То есть здесь я делала вот тут, потом далее здесь. И вот таким образом они у меня смещаются. И далее уже резинка 2 на 2. И далее опять отсюда начинаю. И вот так вот они сходятся. Получается такой вот рисунок. В каждом 10-м ряду. И всего у меня этих убавок 12 раз. 12 симметричных убавок. И здесь вот последний я еще провязала 10 рядов. И аналогично, как и по низу, переставила петли, 2 ряда полой резинки и закрыла иглой. Так что вяжем рукав один, потом второй, и будем уже дальше обрабатывать горловину. Для горловины берем короткие спицы 2,5 и будем поднимать петли по нашему наборному краю. Начинаем от начала ряда, от этой нитки. Смотрим, здесь такие есть такая косичка. Вот из каждой вот такой вот петельки будем поднимать петли на вот эти спицы. Берем нитку и начинаем. Подхватываем нитку, поднимаем петельки. И вот так вот до конца, пока не наберем все нужные нам петли. После того, как мы подняли все петли, вяжем первый ряд все изнаночные. Просто один ряд изнаночные, чтобы он отделял резинку от основного полотна. Просто все петельки изнаночные и так до конца ряда. Наш изнаночный ряд готов. И теперь вяжем просто резинкой 1 на 1. Одна лицевая, одна изнаночная. И таким образом резинкой 1 на 1 вяжем 3 сантиметра приблизительно. Это у меня 10 рядов. После того, как свяжем резинку 3 сантиметра 10 рядов, будем вязать 2 ряда полой резинкой, как мы вязали по низу полую резинку и по низу рукава. То есть в первом ряду полой резинки мы лицевую провязываем, изнаночную петлю снимаем, а во втором ряду полой резинки изнаночную петлю провязываем, лицевую снимаем. И после этого закрываем петли иглой. И джемпер наш будет готов. Итак, довязала я джемпер. Вот такая вот горловина получилась. И уже постирала его. Стирала я вручную и полоскала, а отжимала в стиральной машине на 600. Вот. И после стирки резинки разошлись, и узор такой стал в
в ширину разошелся. Ну, в принципе, как я и ожидала, тут в основе хлопок. Хотя на рукавах, если посмотреть, вроде как резинку держит. Но когда его одеваешь, он так вот расходится. Вот. Все готово. Спасибо, что вязали со мной. И, пользуясь случаем, хочу вас, дорогие мои зрительницы, зрители, всех, кто меня смотрит, поздравить с Новым годом. И пожелать в этом году побольше добра, мира, любви и красоты. Всех обнимаю и увидимся с вами в следующем видео.